Меня зовут Ольга Юрьевна Соловьева. Я кандидат педагогических наук, профессор кафедры управления развитием общего образования Ямало-Ненецкого автономного округа, работаю в региональном институте развития образования. Тот вопрос, который рассматривался на данных курсах, очень актуальный и важный для того, чтобы динамику развития федеральных стандартов как-то привести в движение. С моей точки зрения, наступил момент, когда результаты, которые мы достигли, это максимальные, если мы не будем действительно теоретики, то есть наука и практика не найдет момент соприкосновения. Сюда мы приехали исключительно потому, что у нас есть заказ на реализацию федеральных государственных стандартов через проект «Школа ступеней». «Школа ступеней» — это условное название. Мы привязываем его к уровню развития образования. И для того, чтобы как-то сдвинуть процесс, динамику положительных результатов, мы выделили 3 направления, в которых центральной важной частью является обустройство дидактической системы. Дидактическая система на сегодняшний момент требует обустройства новых технологий, даже не столько новых, сколько тех технологий, которые будут давать результат. И применение уже не только методик, приемов недостаточно для того, чтобы вот этот результат получить. На сегодняшний день мы выбрали 10 таких технологий, 2 или 3 даже, которые мы точно будем реализовывать в рамках нашего проекта. Первые результаты, которые мы планируем получить, это 2016-2017 год. Мы будем работать конкретными учреждениями, с конкретными педагогами, поэтому здесь у нас была целая группа людей, представляющая систему оценки качества образования, представляющее педагогическое сообщество непосредственно педагогов и управленческий персонал, который будет, собственно, решать эту задачу. Науку. Я сама наука. Мне понравилось все, что здесь происходило. Безусловно, хотелось бы, чтобы это больше было практических заданий, занятий, например, урок по географии, по физике на базе той или другой технологии, чтобы дать возможность увидеть, как данные технологии работают на практике. Спасибо большое организаторам, в первую очередь педагогам, которые поделились с нами. Мы благодарны за все, что мы здесь получили.